Слава Ісусу Христу, любі глядачі наші! Очевидно, не пройшла нікого ця біда, що сталася в нас в Україні. Всі ви знаєте про неї. Це ця війна, це агресія Росії проти нас, це збурені люди в Україні, де частина України східна нацькована проти нас всіх решти. І це сталося ніби й несподівано. З другого боку, це давно було прогнозовано, і це люди з різною ментальністю, різними підходами до життя, з різним укладом життя, їх по-різному називають. І якщо люди, які мають якісь цінності, сім'ї, майно, роботу, релігію, віру в Бога, культуру, якісь. Соціальні активні прояви, то інша категорія людей це пережитки цього комунізму, де крім горілки якоїсь та куска ковбаси, більш нічого людям і не треба. І цей конфлікт культур він виліз назовні і тепер проливається кров. Очевидно, що наслідком цього, закономірним наслідком, стало, що люди стали втікати від загрози. І з'явилась така. Категорії людей як вимушені переселенці, і багато полеміки з цього приводу є. Хтось каже, хай їдуть собі, і там відвоюють свою землю, хтось бачить, що тут вони себе ведуть не так. Комусь когось коробить їхня поведінка, бо вони люди привозять сюди свою культуру, а в нас вона трошки відмінна, не така, як в них. Відповідно. Деякі люди обурені, деякі люди не сприймають цього, деякі заперечуються і навіть і навіть лютують, і зляться на цих переселенців. Хочу вам сказати, що в нас є добрий досвід: 17 є сімей і людей, які ми прийняли, тому що ми, як люди Божі, ми стараємось терпіти і вмістити всіх, стараємося. Послужити всім добром, і завжди добро, воно сильніше за зло, чи за якесь протистояння, чи за конфлікти, чи скандали. І коли ми людям пояснюємо зразу з порога, які приїжджають, що тут не так, як у вас було. Будь ласка, ви маєте або вмістити і жити так, як ми, або принаймні не настоювати, не відстоювати своїх принципів і своїх позицій. Ви в нас гості, ведіть себе так, як гості в нашій хаті. І так Бог дав, що в нас в основному позитивні люди, кілька було там різних ситуацій дріб'язкових, які не впливали на наші стосунки. І скажу вам, брати і сестри, що не штука прийняти того, хто тебе поважає, каже слово Боже, не штука прийняти того, хто тебе приймає, а от вмістити людину інших поглядів. Містити людину іншої культури це вже християнський подвиг, це вже жертовність, це вже треба десь помовчати, щось потерпіти. Звичайно, не можна дати права сісти на голову. Звичайно, ми не повинні якимось. Е е не цим проявам дозволити втрутитись в наше суспільство і зруйнувати те, що віками наші батьки будували цю культуру, цю релігійність, набожність, толерантність, братство, єдність, і патріотизм. Ми не повинні дати на поталу ці чесноти, але з іншого боку. Ми маємо терпіти людей і давати їм час. Сам Бог це його позиція, позиція царства Божого це дати час і дати можливість людині змінитися. І зараз велика місія в нас в західної України, щоб змінити культуру і підходи до життя цих людей. Хай вони навіть вернуться туди, вони поїдуть іншими. Після того, що вони побачили, пережили і відчули в нас, що отримали в нас, від і чому навчились від нас. Вони повезуть туди, і ми таким чином змінимо Україну. В нашей жизни произошли очень большие изменения. Когда мы жили в Луганской области, в Георгиевке, в принципе, жизнь была у нас очень устроенная, устоявшаяся. Мы заканчивали делать ремонт в нашем доме. У нас у мужа была хорошая работа. И мы видели Божью руку, видели, что Господь заботится о нас в каждом дне нашей жизни. Когда уже было нами принято решение, что пора выезжать из Георгиевки, потому что стало просто небезопасно ходить по улицам, ездить в маршрутках, был объявлен комендантский час, люди не ходили на работу, и мы тоже не смогли уже зарабатывать полноценно, встал вопрос о месте, куда переезжать. Я ехала за билетами на вокзал, не зная совершенно, куда мы поедем. И позвонила, позвонила пастору и спросила: не знает ли он, куда выезжают сейчас верующие, где принимают верующих. Может, в Белоруссию хотелось или, может, за границу. Но он несколько раз уже говорил о Луцке. Я была удивлена, потому что я даже на карте так слабо представляла, где он. Где-то там на западе, но где, где конкретно никогда не смотрела. И вот там, прямо на вокзале, я позвонила пастору Александру который убедил меня, убедил очень вескими словами, говорил, что когда выезжали верующие массово в Америку, кто-то принял решение выехать, а кто-то побоялся и остался. И сейчас их дети вынуждены сталкиваться с теми же самыми проблемами, расхлебывать это все. И может сейчас вот этот толчок, который Господь дает, его нужно использовать для того, чтобы изменить судьбу своих детей. Вот именно этот, этот момент я для себя приняла важным, веским для того, чтобы принять решение переехать именно в Волынскую область. Когда мы переехали сюда, мы были удивлены, насколько Господь предусмотрел все для нас здесь. И те люди, те взаимоотношения, которые у нас сформировались здесь, они оказались но настолько такими же точно идентичными. Господь просто взял нас из одной благоприятной среды и переселил в другую благоприятную среду. И также мы нашли здесь такое служение, которое давно было на сердце, построить молитвенный дом. Там у себя, ну, мы все время об этом молились, мы хотели, собирали деньги, но как такового этого не делалось. И вот сейчас как бы мой супруг занимается на строительстве молитвенного дома. За что мы Богу благода благодарны, что мы можем принимать участие в этом служении. Церковь, которая нас приняла, э, ну, дали нам все необходимое на первое время, там матрасы, одежду некоторую, э, там столы детские, посуду, да, э, то, что, ну, то на первое время, которое мы в, в чем нуждались, она нас просто. Люди незнакомые нам помогали, ну просто мы смотрим и видим, что Господь нас тут не оставляет, что у нас заботится. А приехали два человека из миссии, которые служат Господу из Германии, и они просто просто благословили нас деньгами. В нашей жизни было очень много свидетельств. Мы видели руку Божью во всем. Муж мой получил сильную травму спины в прошлом году, и мы не знали, будет ли он ходить после нее. Мы видели, как Бог поднял его. Мы молились за финансовое благословение, и наши как бы финансы ну, позволяли нам неплохо себя чувствовать среди ну, в окружении других людей. И Здесь, когда мы переехали сюда, в общем-то, было много неизвестных, было много вопросов, и где жить, и как жить, и за что жить. И все-таки мы увидели, что Бог верен во всем. Он не оставляет детей своих, как бы там, какие бы обстоятельства, какие бы горы на нас не поднимались, какие бы обстоятельства не, не случались вокруг нас. Когда начали стрелять, дети уже уехали к тому моменту, когда начали вдалеке стрелять еще. Мы думали, что вот-вот закончится, украинская армия как бы набирает силу, приближается. Потом начались обстрелы поселка. Первый раз, когда обстреляли, страшно было к окну подойти после этого. А потом уже ходили, смотрели, где попало, что разбомбило. Я спрашивал у Господа, говорю, Господь, что происходит, почему, для чего я в этой ситуации, для чего он? Ну, такое местописание, к тебе не приблизится. К тебе не приблизится. А я говорю, ну, а другие люди, живущие, вот ладно, я там уповаю на Господа, доверяюсь, что ко мне не приблизится. А остальные люди, он говорит, все в равных шансах, у всех равные шансы. То есть каждый может уверовать и стоять в вере на этой молитве, на этом обещании Божьем, что ко мне не приблизится. То есть у всех одинаковые шансы. Ну, я так вот услышал от Господа. Где-то два раза в неделю, каждую неделю обстреливали поселок. Так стреляли где-то друг по другу они. А два раза в неделю обстреливали поселок. Там от четырех выстрелов по поселку до десяти. В разных районах поселка нашего это было. И когда уже украинская армия пошла захватывать населенный пункт за населенным пунктом, уже приблизились вплотную к Луганску. На поселке еще больше стрельба начала, ну, взрывы эти взрывы. И Татьяна говорит, уже нет сил это терпеть. И тут друзья собрались выезжать наши. Мы давай переждем. Как раз сейчас будут в Луганске бои, сейчас вот освободят и вернемся. Мы, собственно, ненадолго выезжали. На как бы на недельку, думаем, выехали на север области, там украинская власть. Смотрим, Россия в это время ввела войска, еще хуже стало. Ну, мы поехали к детям сюда. Вещи завести, кое-какие. Внуча там вещи. Приехали сюда, здесь нас встретили, хорошо. братья, сестры. Очень да. хорошо. Дети в первую очередь, конечно. Дети встретили, рады все видеть нас. Оксана очень переживала, что мы там остались. Переживала. Я говорю, так а ко мне не приблизиться? Она говорит, ну пусть тут не приблизится. Приезжайте сюда и пусть тут не приблизится. <связывайте> Когда соседи спрашивали, ну а как же Господь, вот ты ж уповал на Господа. Я говорю, да, но ну, если там он меня уберег, то тем более сбережет там, куда я выезжаю. Когда выезжали, ну под обстрелами и выезжали из Луганска. В одном направлении поехали, там невозможно было проехать. А в средствах массовой информации писалось, что там коридор для беженцев. Но там вообще нет выезда, невозможно было проехать. И ополченцы не вы... Может, как-то и можно было пробраться, но ополченцы сказали, у нас приказ никого не выпускать. Сначала уговаривали. Говорят, там украинцы, украинская армия, они стреляют. Вот мы выпустили одних, а те начали стрелять. Не советуем вам. Мы говорим, ну под нашу ответственность пустите, они говорят, нам приказ никого не выпускать. Вернулись, нашли другой выезд с Луганска, другой маршрут, а там сразу мы объехали блокпост, там ну, мы знали туннель такой тайный, он никто туда не ездил, но мы проехали этим туннелем и объехали блокпост этот сепаратистов и сразу выехали к украинскому блокпосту. Обрадовались. А брат... женщины плачут от радости просто, что увидели украинцев. И там на бугор выскочили уже перестало не было стрельбы за Луганск. Мы выехали, выехали и когда ехали через блокпост, мы там подобрали вот такие штучки валялись по всему гильзы, гильзы да, гильзы от крупнокалиберного да пулемета. Вот, и я просто внуку привезла две штуки, чтобы он посмотрел, что такими вот убивают просто людей. Может быть, из этого снаряда кого-то убили. Сюда приехали. Здесь, конечно, еще долго шарахались от каждого шороха, от каждого стука, потому что ну, психика была нарушена, нервная система была нарушена. Вот, еще долго шарахались. Здесь нас очень хорошо приняли. Спасибо людям. Просто большое им спасибо. Спасибо пастырю. Спасибо церкви. Очень, очень добро, ну по-доброму относятся к нам и члены церкви. Слава Богу за вас. Слава Богу, что вы есть, слава Богу, что приняли нас. Здесь с детьми в одной комнате. Они уже снимали это жилье. С ними устроились с детьми. Живем пока. Ну, а смотрим, что дальше будет. Не знаем, обстановка как будет меняться просто. Хотелось бы, конечно, чтобы ну, чтоб украинская там была власть. С той властью я не хочу даже ни при каком мире. Вот там не хочется ехать даже. Я приехал ну, в другое отношение людей. И я благодарен. Благодарен Господу, благодарен людям, которые встретили нас здесь. Благодарен церкви, которая приняла нас здесь. Благодарен пастырю, который ну, встретил нас здесь, принял. У которого на сердце было принимать беженцев с Луганска. Господь положил он на сердце им. Он послушался Господа и благословением стал для людей Донбасса. Идея принимать беженцев была не моя, а была моего батька, нашего епископа и Я спочатку, якби, би не, не, не відчув і не зрозумів до кінця, просто виконав його е, прохання і прийняв першу сім'ю з Луганська. І я не очікував, що це може бути таким благословінням для нас. Я просто був готовий послужити і зробити щось в їхньому житті, і все. А це. Люди, які стали благословенням для нас, це відносини, які стали благословінням для нас, це дружба і підтримка один одного. Коли приїхали ці люди, я побачив, що це живі люди, жива сім'я, а не якісь люди з моєї уяви, що в них свої турботи, свої проблеми і що вони розгублені в зв'язку з ситуацією, яка там відбувається, і вони потребують не тільки матеріальної допомоги, як кістку собаці кинув, і все. Вони потребують також уваги, підтримки. Бо для них всі тут чужі, для них всі тут все і всі нові, і все нове, так скажімо. І дуже це схвилювало мене саме тоді, коли приїхала перша сім'я. Тоді я зрозумів, що це ціле служіння, а не просто комусь допомогти, а далі якось воно буде. Після того, як ми прийняли першу сім'ю, я побачив руку Божу в цьому ділі і допомогу Божу. Наприклад, в ківерцях дуже важко знайти житло для зйому, тому що. Багато житла винаймають студенти, які навчаються в ківерцях в медучилищі. На сьогоднішній день ми знімаємо біля п'ятьох квартир і досі пропонують житло для цих сімей, пропонують квартири. А я скільки пам'ятаю, взагалі, за час свого пасторства сім'ї молоді з церкви шукали квартири. І Реально було майже неможливо знайти квартиру для зйому. І я впевнений, що це Бог втрутився. І ця допомога вона є в планах Божих і вона є в баченні Божому на нас. Я навіть не надіявся на когось зі сторони, але дуже пішли люди на зустріч. Зокрема, власник готеля. Сяйво в місті Ківерці, коли адміністратори і власник знали, що в нас живуть біженці, яким ми підшукуємо квартиру. Вони дали готель безкоштовно надали номер для них. І потім надали харчування також безкоштовне в їхньому ресторані. І після того, як приїхала перша сім'я, вони покликали своїх родичів. Розказали про волинських людей, що вони розположені служити, що тут нема страшних якихось бандерівців, які всіх розпинають, палять. І почали їхати сім'ї, близькі, знайомі, родичі. Дуже велике благословіння, що багато з тих людей, які приїхали, є будівельники. І один з братів почав. Займатися будівництвом, бо в нас в церкві немає спеціалістів, а винаймати це не бізнесовий якийсь проєкт і мало коштів на будівництво. І хочеться максимально потратити ті кошти на матеріали, а не на тих, хто буде виконувати роботу. Тому ми були дуже раді, коли прийшов спеціаліст на будівництво. Показав нам, де можна зекономити, показав, як краще, що можна зробити. І це дуже велике благословіння для церкви. І зовсім іншого, я очікував від цієї нової такої теми, нового напрямку, яким почала займатися наша церква від прийому цих людей-переселенців. Ми часто шукаємо благословінь від Бога на якихось перевірених. дорогах, скажем так, какими-то обычными способами для нас. И я на своем примере відчув, что Богу просто треба начать доверять. Мне где-то в апреле этого года попалась в книге, в, руки книга такая Димаса Шакиряна, называется «Самые счастливые люди на земле». И там речь шла о том, как вот людям пришлось, они услышали голос Бога, им пришлось оставить все, что у них было, и э, ну, там из Армении переехать в США, то есть абсолютно кардинально поменять свою жизнь, э, послушать зов Божий и вот переехать, потому что на земле армянской начнутся проблемы. Я тогда читала так, ну на таких своих эмоциях эту книгу, как вот люди могут оставить все, то что друзья, семья, все имущество, вот оставили и поехали. И я так как-то, ну это меня зацепило, я долго об этом размышляла. Я сейчас понимаю, что меня э, с того времени Господь э, ну, готовил, готовил к этому, то есть готовил мое сердце к переезду. У нас Лёша и такая более уже стабильная была устоявшаяся такая картина перед глазами, то есть мы примерно представляли, как наша жизнь будет складываться дальше, то есть нас абсолютно все устраивало, потому что у нас буквально два года назад появилась своя квартира, в которой мы безумно были счастливы, радовались. Мы yeah. э, сделали ремонт, все своими руками сделали, то есть все там, начиная там от полов. Творчество вложили э э туда. Все, все, как мы мечтали, видели, сделали так, как, как, как хотелось. Э -э, Леша работал на ювелирном заводе, ему очень нравилось. То есть он... Любимая работа моя была, наконец-то я много всяких э -э, узнал отрасли разные познал там и в мебели был работал и окна пластиковые ставил и двери э, где-то там торговал где-то э, все в общем много разных профессий э, освоил но последнее место работы как бы мне очень нравилось оно было по душе мне э, путь там э, зарплата недостаточно не, не там большая там не, не грандиозная но мне нравилось то что и отношения людей нравилось ну то есть мне было уютно на этой работе у меня было свое турагентство два с половиной года. Я трудилась, занималась своим любимым делом, еще и хороший доход был. Вот кроме того, я еще параллельно преподавала в университете имени Тараса Шевченко. То есть, ну, в принципе, своя квартира, любимая работа, в принципе, у Леши служение очень много лет служит Господу прославлении и так э, домашняя группа у нас собиралась то есть ну в принципе мы счастливы мы и как, так, на, такое на сердце было вот где-то с января месяца каждое утро мы просыпались там молились и такое было что мы благодарили Господа за то что у нас вот есть такая квартира вообще за то что он да. так для нас всего делает начался как раз захват воинской части на мирном то есть мы там слышали эти взрывы, бомбежку, то есть мы уже начали ощущать вот эту вот тревогу, которая подходила. И мы решили, ну раз так, работа немножко приостановилась, ну мы надеялись, что это в скором времени закончится, и мы решили вот так дней на неделю, дней на 10 съездить к Оксане в гости, потому что Оксану церковь ну, приглашала, они уже как-то здесь обосновались. Мы взяли с собой буквально рюкзак вот, на плечи и взяли еще большой чемодан с вещами для Оксаны мы взяли мультиварку и хотели помочь хотели им немножко помочь то есть но ну, не с детками при, привезти им вещи чем мы привезли в чемодане а, провода да для строительства провода церкви. для строительства да привезли. вот так что мы свою да. небольшую лепту тоже будем носить когда приехали нас встретил Паша сырой, братья сестры с церкви вот встретили нас, привезли, приютили, показали, где нам переночевать. Там мы э, прилегли, там ну, это для нас был стресс, конечно, да, э, тяжело так э, непонятно ничего, какие условия, как что, будет дальше, что что когда солнце взойдет, что будет дальше. Мы не знаем даже где мы, мы не знаем, как мы сюда добрались, нас привезли машиной. Ну то есть э, интересно так было. Мы познакомились с пастором Алексеем. Нам очень понравился этот человек. Это открытый человек, такой хороший, добрый, веселый. Всегда нам ободряет нас, помогает нам. Да, он служит нам как пастор. Мы служим ему как паства. И сейчас мы вместе делаем дело Божье. Во слава Богу. Мне еще понравилось то, что пастор... Ну, понятное дело, и церковь, очень много обязательств, там еще какие-то свои дела, семья большая. Но он каждому, кто приехал, уделил время, с каждым, с каждым лично познакомился, приехал в гости. Ну, то есть он настолько как бы участвует в нашей жизни, что мы вот, это очень ценим. И мы очень благодарны ему за такую вот поддержку, помощь. За то, что он, он действительно пастырь, пастырь и духовный наш э, наставник. Сейчас церковь Царство Божье, она уже наша церковь, мы уже так даже не да. замечаем, говорим, что наш пастырь, наша церковь, потому что люди замечательные, открытые, благословляющие могут вообще поддержка такая, как бы Бог стряснул нас, такого, я так думаю, застоя все равно немножко духовного. И я так думаю, что он и тем людям, которые на этом месте, он тоже что-то ну, хочет через нас показать, я не знаю, благословить, может быть, мы надеемся, что и мы послужим и церкви всем, чем только сможем. Вот Леша уже в прославлении немножко. Да, играем прославление, познакомились с, новые знакомства с новыми людьми. Для нас это очень, ну, как, оживляет нас, вдохновляет нас на новые какие-то дела. Мы принимаем какой-то опыт от людей, мы делимся каким-то опытом. Я здесь нашел человека, с которым я могу поговорить о том, что мне интересно, и он меня поймет, и он расскажет мне. Ну, то есть, вот, мы нашли таких людей, с которыми нам интересно общаться. Мы до этого мы не уезжали никуда из нашего, ну из Луганска, там не уезжали больше, чем на неделю, на две это максимум мы выезжали. Сейчас мы уже как бы три месяца уже э, сначала думали, э, что мы Задержали здесь уже, а потом думаем, что мы уже тут и прижились. Мы когда поселились в эту квартиру, у нас такое чудеснейшее расположение. Мы находимся в церкви, наверное, в церкви в да, города Кип. В центре города, да. Вот. И у нас окна выходят прямо вот на, на, на дорогу, и мы там проснулись, и первое утро мы вообще не могли себе поверить своим глазам. Мы пили утром чай и смотрим, ну это воскресное утро, и люди просто как муравьи бегут вот так вот, одни в одну сторону, другие в другую. Сторону сторону мы не вообще не поняли, что происходит, что это за день такой, воскресенье, все люди спешат в церковь столько там... народа идет в церковь для и мы это... видим, что кто-то в платочках идет, кто-то там ну видно, что люди верующие и... для нас это было очень удивительно, потому что в наше воскресенье ну ну, вообще такого нет явления. Ну, понятное дело, что там православную церковь можно там пару бабушек встретить или свидетелей Иегова. Вот, но такого прям движения мы увидели, то, что Господь здесь, и Он в различных <серковь> церквях и действует, и действует по-разному. Вот, это нас очень сильно впечатлило. Может быть, на самом деле очень, ну, Господь, вот мы не знаем его планов, что там происходит в нашей земле и каков Какова цель Божья, что Он хочет нам этим показать, мы еще до конца не поняли, но э, один из моментов мы понимаем, что у нас есть чему поучиться у людей, которые здесь проживают на западной Украине, вот, хотя бы уже э, видя то, как они любят Бога, и как они стремятся, и как они ищут его. Поэтому одно, по крайней мере, одно мы уже увидели. Сейчас мы понимаем, что... Э, Но ну, дійсно, путі Господні не Вот мы ми не знаємо, що буде завтра, як буде. Господь нас не залишить це точно. У нас є церкви, які під моїм єпископським окормленням. Вони в Маріуполі, є в Київській області, в Херсонській області, в різних в дев'яти областях України. І я давно знаю, які там люди, і знаю, які ми, але ми вже більше десяти років робимо це, їздимо. Наші молоді люди спілкуються, проводимо спільні семінари, спільні конференції, і вони бачать нас, ми їх і таким чином Бог будує нову Україну. Тому наша місія сьогодні служити цим людям чим можемо, допомагати відкривати свої хати. Бог нас за це благословить, навіть якщо ми ущемлені чимось, чи ображені. Бог надолужить те, що втратили ми. І хай вас Бог хранить. Будьте добрими, милосердними і щирими до наших братів і сестер із півдня.